Психологи приезжали, спрашивали, какое у вас. У всех спрашивали. Ведь чутя там лучшее, да, в жизни. Кто дети говорил, кто там еще. А я говорю, у меня вот этот полет пит вот этого. Чем больше их улетит, тем как бы меньше их останется. Так, опа-на! О, добре! Обычная работа. Выехали 18 ноября. Как бы закопались. И начали работать. Работали через подсолнух на 640 метров. По наводке, э, ну, по дрону работали. Дрон нас не видел, а мы работали. Мы практически не видели, как он вылетал. Это просто уже потом по съемке немножко они пошли в наступление на нашу четвертую роту мы их присадили там вот а это уже остаток который был Видать, или не успел убежать совсем ну, или присел окопчиками ну, вот так получилось мы стреляли через поле подсолнуха сам он там был в каком-то укрытии, пуля, возможно, развернулась где-то, может, да, что-то пробило и стало не такой острой, как бы. И вот первую броню могла пробить, а вторую нет, и она его поднимает и выносит просто. Пехота к нам пришла сразу, мы вот это отработали днем, я уже не помню мы. Пехота там сразу пришла, что говорит, вы там поднатворили вот. Вот. А потом уже, да, позже уже посмотрели. Уже когда вышли, уже когда вышли, нам показали. Вы в той раз взагалі багато втрат ворогу завдали вот, в цьому моменте? Да, мы размотали там всех. Через... Мы отработали там 10 дней. Мы их там кружили 10 дней. И на 13-й день наша пехота зашла и взяла заправку, эту кусок, э... кусок посадки. А что это за населенный пункт? Где это было? Да то мы на окраине Бахмута были. Командир, да? Раскайвиевка, Педгородня. Мы заезжали с Педгородня. Расскажите трошки про себя. Вы взагалі звідки, як как потрапили? Я, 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 водитель автобуса двухэтажного, большого. Был водителем, никого не трогал, не обижал. Добрый, отзывчивый. Вот. Пришли русские блядь, захватчики, и пришлось ехать. Ну, как бы в оккупированной зоне я был, я оттуда выезжал. Почему и... То есть вы из Донбасса сам? Нет, Запорожская область. Запорожская область оттуда. Ну, они у нас уже на третий день были, поэтому... Ждал-ждал наших, придут, не пришли, пришлось ехать. Ну, 18 -го... 18 октября я уже был, 18 э, сентября в учебке был, а 18 э, октября был уже 93-й. И кто вы тут специальности? Тут кулеметник? Кулеметник, да. Я пришел, в РВП попал, пришел командир к нам, выстроил всех. Кто шел, кто куда. Я сказал, мне туда, где там пи*** можно будет больше бить. Он говорит, все, пулеметчик. Ну. И все. И уже тут учил уже командир, старшие братья, так сказать, учили у нас, которые там были. Потихонечку. Ну, оно там уже само как-то пришло. Вот именно так, куда надо. Сколько вам 57 скоро будет. Сейчас, 56 с половиной. Как ну. вам физично это все? По всякому бывает. В тернах как заходили, там тяжко было. Там три с половиной километра заходили, там можно сказать, да, и давление немножко. Ну, потихонечку, потихонечку. Таблетки носим с собой. Ну. Давление мерить с собой тоже носим. Ну а что? Когда стреляю, успокаиваюсь. Ну. Вот это пока идешь, пока это, оно немножко, да. А потом, когда начинаешь стрелять, это как успокоительно. А когда понимаешь, мы работали там на 500, на 800 метров, что ты реально попадаешь и там... Да. Так, яка у вас цель? Вы хотите куда дойти? Я так понимаю, что для вас главный ваш дом сейчас. Да, ну не стараюсь думать, потому что начинаю сильно думать. Там все, что можно, может произойти, ну не дай бог. Ну, ну в общем, как-то так, да. Да, чтобы быстрее от нас ушли, конечно, в первую очередь. А потом уже. Да. да. Дякую вам за вашу хоробрость, за вашу росповедь. Стараемся. Украина понадусе.